Вонючий ветер. Ну, команда «Вонючий ветер». А, вот это? Да. Домой беру вещи, я купаюсь и еду. Куда? За бану карту играешь? Валь, а монету не дам. Ой, а ты что, не все стал? Он же улетел. А? Полетел в чужую. Который за этим стоял, за футболом? Да. За всех стоял. Держишь. Помню, как мы с ними Да? Сколько длинное название? Вот они играют. Не-не-не, давай я гол подаю. Какой номер? Вонючий, желтые. Ладно, наши ребята, вот они. Капец, только делать самого. На следующий раз точно покупать. Один. Так, давайте, если не успеваем назад, Название надо. Последний. Прочитать. Последний. Это что вы делали? Вот, блядь, ну не гони, блядь. Валь, а что за Арсений? Что за Арсений? Я не обиделся. Я просто Еще 1-1 во втором тайме. Я не обиделся, да? чудак сыграл 30 минут, он еще мало. Поэтому еще у меня уходит. Я не знаю, я не знаю, на что ты это. 35 минут, это реально. Нам все, если мы с самого начала приедем, нам 50 мало. Нет, вот смены, либо договариваться, чтобы меняли силу, либо меняли когда Раньше меняется я. Блядь, у нас тут не получилось, что ли? Блядь, смотри. Вадя. И Димочка, выше. Надо было Ну, блядь, потом приехал. И 3 сидела, да? 4 сидела, ну как раз. Держи. Это мягко. На. Вонючий ветер! Опять Ты сблизился. Сблизился Андрюха. Я думал, что ты дашь. Не, ну, Валик, чат GPT написал. не сближайся, если что. Что я Валик? Подведи, да, только не сближайся. Название вообще. Ну, это я считаю не надо таких. Я считаю нельзя допустим. Хотя, Это у нас команда Летела просто, блядь. может, шире. Шире, смотри. Нет, Ты, Женя. Женя. А что там Сашка? Нет. Ты набери.
Я тоже переодеваюсь. Централ фол. Кто едет со мной в сторону? А здесь вот, ладно. А я ждал, что ты посадишь. Ух ты, ёп. Пиздец. Это я хоть камеру убрал. А в итоге оказалось, что заслуженно. Потому что... Так, вы дождите, вы сначала забейте, перегоните меня, а потом рассказывайте. Тем вы начали рассказывать, потом обосновать. Ну я ж честно, чувак. Не нужно. Я дома с таких знаний. Не ставить некуда его. Я бы уже тогда в карьеру на 30 заканчивал. Я, бля, понимаю, скажу. Все больше и больше желания. Андрюха. Чёрт. Вонючий ветер! Валик, выходи, Петр! Команда. Ну а как ты смотришь? Ты как хотел? Команде сплавил и там сплавил. Вторые ворота красит. Ниже. Красит. Вот это я говорил. Не я. Стенку договаривал. Ворота! Ничего страшного, мужики! Артем, дай ширину. Артем. Ну остальные, да, вот они нет. Сзади. А вот она как раз что такие, как раз 10 это явно Я уже в конце просто заебался делать. Я бы не мог побежать. Валик, выходи, Петр. Стой. Валик, давай. Отдай. Встань, Лом. Это футбол. Нет, это по таким фильмам. Там еще гонит. Поставь. Скажи. По свистку, пожалуйста. Кто это? Еще стоит. Я кричал. Мне назад дал, как? Не туда. Валик, куда возвращение в исходит? Когда возвращение в исходит? Когда ты Кто сказал, слабая команда. какой возвращение?
Да на гудинчик. Блядь, ну сука! Давай, давай! Пиздец, блядь, иди. Слышите, что она пахнет? Это же вонючий ветер! Да слышно, слышно. Вот они. Ну когда не надо хуярите, блядь, ну когда надо, сука, не бьете, блядь. Могу топить. Напишу. Они не распишутся все после этого. Киро! У нас уже разбил. Я имею в виду, что в центре. Сказали, это Давай, давай, Тимур. просто он тоже хитро выиграл. Сейчас они с Соколидой с Бутиным с нами возводили. И по Соколиду Нормально. Хорошо, сам подай. А я? а последний Брейк, да. немножечко Тимур, дай конца. Выводящий, Дим, останься. Рон! Арон! сейчас забил. Ветер веет, стука, зима, и луна взошла. Что же это победа сегодня не пришла? Хорошо, добавь вонючий. Начало. Сел. Арон, повернись. Ничего, гравитация. Да. Состоим. Да, не блядь. Что, тайм-аут на нас? Еще не раньше, не время. Артем, выше. А?
Ой, браво! Все нормально, сейчас не стреляешь. Не лізе. На фотке была только что подушка, думал, ты зафоткал. Я думал, ты фоткал. Слушай, эй, Что? Да, это тебе, блин, не за Антара. Это же уровень повыше. Поверь мне. Она молодая. Бля, держи. Оп, чуть-чуть. Убей. А что ты сидишь? Играет еще, наверное. Не, подвигай, подвигай. Нормально. Ей! Нет. Попробуй, попробуй. Вот руку ничего не говорит. Валик, ничего не давал? Ничего не давал? напиши. Что за день, блядь? Надо хоть в Львове подсластить себе. Пиздец. Завтра выиграем ГМП. Написав? Да он же ж пока домой доедет, блядь. Валь! Рукой же дай, я ж там стою, дай рукой. Вы там вдвоем, Дэнч. Я виноват. Насколько это? Ёшуа!
Давай вот! Играй! Да, блядь! Здорово, давай! Ебать, ну не гоните, ну не можешь, блядь! О, мячу как тут! Я заберу. А я. Подойди, блядь, не твой. Давай, встречай. Дима, отдай! Да я уже бил! Просто в ногу поставил. Я же не стал туда в ногу. Купили, понял, блядь, купили. Короче, ворота, блядь, и такой типа, блядь, мяч, который... Блядь, оборона! Такая зовут, блядь. Играем за ритмом. Мы с тобой снимали. Нарезали, Иди, Димочка, иди. ну пятером их было так, ну там Поздно пошел. Да, поздно. легко вообще. Поздно пошел. Не-не-не-не-не. Ну и не только поздно, и там отдавай передачу раз, два, блядь. Сзади. Сашке звонишь? Помоги, помоги. Да он же тебе перезвонит, я думаю. Но я думаю, он будет ехать аж часа в 4. А то и позже. Хочешь, поехали на Гарина, в класс зайдем? Пятером. Поехали. Поедим что-нибудь. Сейчас я пойду в бой. Рома на морозе начал. Нет, еще. Твой шестой, твой. Ну, блядь, подходи. Я ж не знал, Димон, что там стал. Вон! Да. Один. Да. Дай. Корявая нога. Рома, не думай, играй. Да, Ром. Блять, ну сука! Ну, блядь, Киваш. Блядь. Вон Дима! Хорош! Давай 2 секунды, пусть. Давай. Давай, 20, наверное. Ты не доверил. Блядь. Уходит дальше, Вась. Забивай. Хорош! Надо Не, держать. он хотел забить. Ай. Заряд. Вот, спокойно, да. Стояли нормально. Дай. Ух ты, красавец. Сердечко покажи. Ну это мы вырежем, моя.
Вон, встреч! На нього. Я держу мяч, я держу. Давай. Положите мяч. Чтоб 4 секунды не было. Играем, играем. Вратарь живой? Валик, дай. Играй, играй. Ром, пойди туда, пойди туда. Ром. Что наверх? Дэн, пойди его подстрахуй, Дэн. Рому подстрахуй. Выше. Можно время, штурмов. Слышал по свисточку. Димас. А время идет, почему говоришь, что Время идет. Сейчас попроси. Время не останавливается. Ромчик, работа! Спасибо, Ром. Я знал, что ты оценишь. Ему дай! Твое! Ой-ой-ой. Нет, гол. Гол. Удар, рука не увеличила туловище. Номер есть? Подожди, блядь, ну руку попал, а это, блядь, руку попал. Да, она не увеличила Так а если бы мы прямо на голову стурнуть, а тут от угла и пошли. Волки груди забит, там никакой ни рука, ничего. Нет. Честно, ну что вы садитесь? Ну там встреча шаг сделайте. Ну что вы садитесь? Ты меня туда отправил, а сам ушел. Ничего, поехали. Нормально. Нет? Тимур, не бей за мячом. Возьми, отдавай, какая все. Возьми двойку. Он не дает и открывает. Ты не против, ты молодец. Блядь, подойди. Я! Да. Нет, центр. Не пали. Последний. Останьте центр, шик. Пацаны, Да ладно, блядь. Не так. все наш Антон Гатин. Подойди. Падай, Ром, падай. Валя. Вот, Дэн. Вот. Пацаны, и там
Осторожно. Есть 5. Не подходим ближе, пожалуйста. Мы стараемся спокойно, так аккуратнее, пожалуйста. Что это было? Аут, иди. Вообще, если мы сейчас будем грубовато играть, не надо. И вам не надо. Давайте, опять, хороший шаг. Андрюха! Его, от игрока! Сзади! Супер сестра! Не надо это делать. Вы без замен. Пацаны, довели! Веся! Блядь, покажи! Это мой дальний план. Давай, давай, давай. Поехали. Давай. Да, в него. Так вот же, я стою.
Мне ничего не надо там видеть. Давай! Давай, хочешь выше? Давай! Я, блядь, как сука по чужим видеть, блядь, да? Да. Сохрани, сохрани. Молодец. Не знаю, Зуй там что-то писал. Один. Не, я не коснусь, я признаюсь, я не коснусь, честно. Я всегда признаю, пацаны, нельзя. Нету нападающего. Здесь хочешь, давай. Да, все подряд. Спасибо, Никуда. Блядь, как не стоим неправильно. Чай, мяч! Иди, иди, иди. Дали кто-нибудь домой. Один. Один до сих пор. Далее. Сейчас, сейчас. На него, на него. Близко! Близко, сильно! Хорош, Владик. Умница. Скажешь, Дим? Нет. А что? Стоп, стоп. Давайте на нашу таймаут. Сука! Да все, давай. Браво! Ну что ж ты ниже ударил? Было неплохо. Фалим. Централ. Сзади. Есть. Вон дай, вон дай. Уйти, уйти. Эй, эй. Здесь, смотри, Давай сравняем их таймаут. Бегай, Дём, бегай. Втроем, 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 втроем. Сзади, Вась. Сорян, зачем? Блядь, пацаны, или бейте наверняка, или вообще не Давай, блядь. Сегодня буду бить. Не бей. Нет, ты играй, давай возвращайся. Кутка, о!
Свистнули, что сюда. Желтый фол. Судья снизу показал, что все хорошо. Зачем ебучка, не ебучка? Или ты подойдешь? Руками хотел сыграть. Надо, Прохорёв. Я просто видишь, как маню. Все нормально? Как всегда лучше. Железный капут. Да. Молчали. Я хотел. Уже молчали. Не палим, ребят. Чисто, чисто. На линию. Можно? Спасибо, брат. Тебя забивать, да? Собрали, каждый скажет. Дальше. Играем. Хорошо. Так голову не забудь. Подойди ближе. Так игрок. Тимур, спусти ширину. Дальше. Давай, вот, 3 минуты, давай. На угол попало. Дай. На. Какая же добежать, блядь. Сначала как тебя. Уже и не спеши, блядь. А чего? Давай. Не помочь, иди. Можно. Та ё. Дима, ты, блядь. Ты пенальти, блядь, в финале не забил. Да, блядь, не атакуй. Давай, Шилай. Я! Еще дом. Ой, это моя.
Твоя вина. Мимо, мимо, мимо. Нет, все хорошо. Давай, не подъедь. Каждый скажет. Давай, давай. Подбегите к нему. Там отворот. Тимур. Хорош. Перед ним. Лидером. Нет, дай ним, дай ним. Давай, давай, давай! Эй, давай! Считай. Велимся! Девушки! Не болей. Артем есть! Тимур есть! Сзади! Головой удар, пожалуйста. Давай, давай! Далее! Дима, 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 слева идет! Наступи, наступи! Полы есть! Далее! Дима, наступи, блядь! Играть инфо полностью. Сзади, два! Секунду, давай. Играй, играй!